Я не клеится. Маш, дай мне кисточку, мне надо запомнить. У меня нифига не получается. Всем привет. Ну, Сергей, почему? Это моя Ты не займешься. Я знаю. Но одну из десятки ты точно не умеешь. Мы покажем вам этюд, который называется «Контакотцы над рекой с крокодилами». Грека через реку, видит грека в речке рак. Сунул грека руку в реку, рак за руку греку цап. Ехал грека через реку, видит грека в речке рак. Сунул грека руку в реку, рак за руку греку цап. Soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira, soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Понимаю, да, что это? А я больше не буду с тобой. А я больше не верю в любовь. А он дерется. А она тоже. Ты что не делаешь? Я тебя ушину. А я больше не буду с тобой. Давай, Сергей, самый лучший! Когда были